Люди кажуть, скільки вовка не корми, а він все одно вліз дивиться. У нас інша версія. Скільки знімальну групу ІРТ не годує, вони все одно до Ніват Провінції повертаються, тому він дасть збрехати. <рес> Друзі, вітаю вас! Це кулінарна країна на телеканалі ІРТ і Місто Плюс. Сьогодні для вас ми приготуємо дві нові страви, поділимося рецептами і секретами їх приготування. І, звичайно ж, ними буде ділитися. Шеф-кухар цього закладу ресторану і провар віват Провінція. Добрый, Добрый, день. Добрый день. Сегодня мы приготовим, так как недавно прошел праздник Божеле, Божеле праздник молодого вина, поэтому мы сегодня приготовим блюдо, которое сопровождается молодым красным вином. Это будет эскалоп из фогра. Эскалоп из фогра. Из фуагра. И также, это что такое фуагра, все знают. Фогра это печень гуся, скормленного принудительно. То есть mm -hmm. жирность печени свыше 85 То есть она очень жирная, нежная, и вкусная. Это считается деликатесом. И также И э, также мы приготовим э, традиционное французское блюдо э, кроль с яблоком под луковым соусом. Вот. Сегодня по Франции пройдем. Да, мы... немножечко пройдемся по Франции. Эти блюда у нас будут стоять две недели э, в меню как блюдо дня. Поэтому милости просим к нам отведать нашу французскую часть нашей кухни и запить это все вкусным вином, Боже понадобится для этого нам понадобится доска, ну доска это понятно, фоа яблоко, наша козья брынза, креветки, микс салата, божеленово вино и немножко соевый соус и глазурь и малиновый уксус. то есть мы Так, да, ми починаємо. Для этого нам потрібні всі наші сковородки. Їх трьох штуки. Так, смажити сьогодні будемо багато, я так бачу. Все, ми немножечко, для немножечко так, ми все для печінки. Немножечко прогріли. Так, білки розігріваються, ми нарізаємо печінку гусячу. Ми нарізаємо два ескалопа із фуагра. Два ескалопа. Ось так воно виглядає да. печінка. І викладаємо їх на сковородку. Сковороду не смазываем ничем. Слегка подсаливаем. Я она... думаю, на цей шмат починки у меня сразу возникает вопрос, каким должен быть гусь величиной? Гусь растет обычного размера, такая печень. То Здорово, есть немножечко так. подтапливаем. Так, только капучинка у нас начинает смажиться. Да, но, она, да, она должна, должна пустить жир, мы отрезаем сыр и подготавливаем наше яблоко. У нас є основною часі Так, Бриза і яблучко. Ми звільняємо його від зерняток і нарізаємо кільцями. Нарізаємо два колечка на порцію, ставимо сковороду, наливаємо в неї. Вино? Вино. А, я пам'ятаю, що ми колись вже смажили вино, воно має смажитись, щоб випалося всі да, spurти, Так, да. І в вині підварюємо. наша яблоко. Видите, печень начинает обжариваться, то есть пустила сыр? жир. Mm -hmm. Жидкости в ней нет практически. Все, что mm -hmm. у нее есть, это жир. И а, теперь то, на... такой да. вот. Свыше 80% жирности. Mm -hmm. и обжариваем сыр. Сыр немножечко может подсолить. Буквально щепоточку. это, а, на... ц... это наша козья брынза. Она не растечется? Нет, она, она не растечется. Печень, печень ми жаримо медіумрим. Максимум, максимум. Медіум, медіум. тобто вона бути слегка сирою в бути сліка сирою уже. Але мати ж коринечку зовні. Безусловно, Переворачиваем наш сир. Тому що, я пам'ятаю, ви говорили, коли тема нашої програми була західноукраїнська кухня. про Бринзу дуже багато було сказано, що бринзу використовують замість олії. Да, определенный. Ну, овечья брынза. Овечье молоко само по себе очень жирное. И брынзу, которую э, готовят закарпать, Закарпатье, в Закарпатье они ее мясо, потом выдерживают от одного до пяти лет. То есть она стекает жиром. Именно этой брынзе, на, на жире и брынзе э, жарят картофель, грибы. Это очень вкусно. Тут за тюлей, выкрасовывается сыр. Так, я тоже думаю, что это будет смачно. Так. Путаль не выникает. Печень наша уже готова обязательно, мы обязательно мы ее должны обсушить. Это На сах... Нет, нет, нет. Это На салфеточках убрать лишнюю влагу. Ага. Сыр Осушите. мы еще немножечко поджариваем. Так, вот так мастер, Набирается вина. Ти шматочки яблок. Немножечко к яблочкам мы добавляем. Малиновый уксус. Малиновый уксус. Новый яйца, у нас есть. Так, наши яблоки готовы. Сыр мы тоже снимаем, обсушиваем. Так, уж на салфетку его. И на этом жиру мы обжариваем быстренько две креветочки. Так, две креветки у нас идут. А вот уже является страва, они бы креветки. Это, это и есть креатив. Так, а зараз мы додали також до креветок креветочки соевый соус. Соевый соус. И дегласируем малиновым уксусом. Малиновый уксус. Вот. Все, и теперь занимаемся подачей нашего блюда. Угу. Для, чего нам Для этого нам нужна тарелка. Для тарелка. Одеваем эту перчаточку. выкладываем микс салат. Микс салат. Я пішов до тарілки. Далі, далі. Яблука, які також у нас вже достигли на сковоріці. Вкладуємо яблука. Одне кільце одно, одно на порцію. Укладуємо фагру. Накриваємо сирочком. Ще кусочок фогри. І, І накриваємо яблуком. О, бутерброд вийшов, фогру. але без хліба. Поливаем да, остаточками вина. Да. Ну, тут не лише вино, у нас там еще и малиновый уксус да. Лист, са лис салата сбрызгиваем оливковым маслом. И после оливковой олии мы кладем на них салата креветки. укладываем. креветки. да. И покрываем бразильской глазурью. Так, вот такие роспись. по нашим продуктам. Да. Больше острова готово? Без колоб. Из готов. Приятного аппетита. Смачного. Смачного. Із фуагри з козичим сиром і яблуками. Фуагра 80 грамів, козичий сир 60 грамів, яблуко 50 грамів, вино червоне божоле 80 грамів, креветки дві штуки. Мікс салата 20 грамів, соєвий соус 5 грамів, малиновий оцет – 5 грамів, олія оливкова 10 грамів, глазур-бальзамік 10 грамів. Окей. доки починку гусями приготували, я знаю, зараз. В черга пришла кролика. Да, я пришла очередь короля Для короля нам, да. нам понадобится э, сам кроль. То есть в данный момент, для того, чтобы э, немножко ускорить э, процесс программы, то есть это приваренный, э, обжаренный приваренный кроль, потом снятая э, мякоть с костей. Угу. То без есть. кислот у нас. Без косточек, косточ, да. Нам э, понадобится для лукового соуса лук сливочное масло, белое вино, и для крыля нужно будет тоже белое вино. То есть мы начнем наш процесс, то есть варки крыля в вине. То есть мы берем нашу мякоть крыля. Варка, но все-таки на сковороде? На сковороде. Ну, то есть да, это э, можно назвать варкой, можно назвать тушением, томлением. То есть так, белое вино, сколько под... мы его берем? Ну, подливаем немного белого вина и оставляем томиться, пока все вино, пока все вино не будет втянуто к ролю. Mm -hmm. Пропытается. Пропитается, да. И сразу ставим сковородку дрем, дрем, на, лук, на лук, на луковый соус. Для этого нам понадобится лук. Безусловно, лук. Луковый соус. Лук нарезаем соломой. А соломка. Французы сказали бы жульен. Жюльен? Нарезка жульен, да. Uh -huh. На переводе с французского это солома. Цикаво. Ну, я все оформляю салат, я жульен, Есть салат, есть горячая закуска. То есть э... салат из капусты можно назвать жульеном из капусты. Потому что нарезка такая. У нас. Да. да салат, в это. мировой кулинарии жульен – это форма нарезки. Для этого дальше нам понадобится. Олия. Мы ее такой да. жульеном нарезаем. Растительное масло. Чуть-чуть подсаливаем Добавляем. Вот. Перец. Выносить сюда нужно брать только белые, так? Белое сухое. Белое сухое. Белое сухое. Нет. Слегка, слегка, слегка пассеруем. Пассеруем цибулю. Мы також будем смажити цибулю с яблоком? Нет, Яблока мы гарнируем короля. Ага. То есть для этого нам понадобится. Знову наш да, наш нож для удаления сердцевины. Яблоко должно быть э, кисло-сладкое на вкус. То есть сладкое яблоко здесь будет невкусно. Ага. То Процедура есть... на не да. риске схожа. Это штучка. Але, але більш товстивно. Более толстое кольцо. Нічого страшно. Якби думало, третя, можемо встигати, поргнишувати. Ми успіем прогреваем наше масло. на яблочко чуть-чуть перчик, соли мы добавляем и панируем кукурузным кукурузном крахмале. Ага, я думал, это мука, кукурузный крахмал. Лишнее мы струшиваем и, и ложим, на ложим и наше яблоко жарится. А, значит, наше яблоко, это будет основа гарниру. Да. А цибуля, это це... будет соус. Лук, это соус. Так, лук у нас немножечко притомился. Теперь мы в лук масло. добавляем сливочное масло. Так, берем масло. Жирное оно, не жирное, я жирность. Воно... Ну, сколько мы ну, давай. Это обычное крестьянское масло, жирность 78,5%. Звичайно, масло сюда подъедет, без проблем. О, швидко растопилося, заполнилось это у на сковороде. В русской кухне сливочное масло известно под названием «Парижское». Парижское? Парижское, Парижское да. Почему Чем, так? Почему у нас Потому что, видимо, было заимствовано из французской кухни приготовление сливоч, именно сливочного масла, подобного типа по из цельного, не прокисшего молока. А вообще на Руси сливочное масло имеет много названий. Это Чухонское, Вологодское. То есть парижская потом трансформировалась название Вологодская. Uh -huh. Масло чухонское, масло делается на основе скишевого молока, то есть скишевого, молока. ну э, не скишевого молока, а скишевый сливок, uh -huh. то есть э, из сметаны. Это будет Чехонское масло. Есть топленое масло. То есть их очень много видов. Вот у нас масло растворилось. Ну, я думаю, наши бабуся да. знали богатую рецептов. Особенно что моя, знаю сама в доме рубила и масло, и сметану. Троль у нас уже готов. Остается яблоко. Мы на небольшом огне тоже томим. И теперь нам осталось лук хорошо посолить. До этого же мы его не солили. Не солили. Добавить перец. И влить белое вино. Ага. И оставить томиться. И оставить томиться. 70-80 минут, до полутора часов. Mm -hmm. Грамм 50, десь вона у нас пришло, да? Да, да. так, на <му> Тимофей, я знаю, что скоро вы будете продавать свою мастерность иншим, навчати кулинарные справі студентов, так? Ну, не совсем. 28 числа в Коперативном институте будет День Технолога. Mm -hmm. Это ежегодный праздник. В этот день я буду проводить мастер-класс для студентов. На прошлой неделе я ездил, смотрел э, место, где я буду проводить мастер-класс. Шикарно. лаборатория. Да, свои. технологическая лаборатория, э, кабинет для проведения мастер-классов, э, отличное оборудование, я скажу, то есть то, на котором мы готовим здесь, только более нового поколения представлено Это в кооперативном институте. Он более экономичный, у него больше э, программ, более, э, больше возможностей работать в направлении slow food, то есть медленная еда. То есть материально-техническая база, конечно, меня поразила. Когда я учился, подобного не было. Так, наш луковый соус почти готов. То есть теперь мы прогреваем короля, прогреваем яблоко и готовим подачу нашего блюда. Так, долго мы готовим подачу. Вы уже э, написали там, скажем так, список стравики, которые будете показывать на мастер-классе. А, на на, на мастер-классе я буду, э, потому что это большой праздник, выставка. То есть там мастер-класс будет небольшой, не длинный. Это будет мой конкурсный десерт: э, яблоко с сыром маскарпоне э, э, и шоколадным соусом. Здесь мы готовали его, наверное. Мы его готовили. Так, нам понадобится. О, Тарелка. Готовим подачу. Тарелка у нас Готовим есть. Готовим подачу. Выкладываем на середину тарелки яблоко. Так, яблочко яблочко. соус. Теперь на яблоко. Вот такой вид имеет соус луковый. Свекла. Да. до однородной массы у нас. Да, он не перебив... Он не перебивается. Этот соус, то есть он остается в том виде, в котором он есть. Это традиционный французский соус. Вообще французы очень любят лук. Ну, я помню, потому да. что дуже багато острауных связано э, с цибулею, и тушится очень долго. Да, это лук, это очень вкусно, это французский луковый суп, который варится на белом вине, в сливочном масле с хорошим сыром и подается с хренкой. Это действительно очень вкусно. Я так делюсь со стравами, мне сдается что французы завжди питхмелом, хмелем почему у них такие стравы? Дело в том, что в процессе тепловой обработки, в процессе тепловой обработки, алкоголь из вина испаряется, остается только виноградный вкус Макро. и вкус карамелизированного сахара. И Без аромат такой же вина, безусловно, достигается. Это если есть. Вот наш. Так, кролик. Крол, вот так. Кролик, так, кошка, шоу, талю, и кролик. теперь немножечко наносим базамистую глазурку и делаем несколько таких вот пятнышек для декора. Да, продаем ему эстетично больше эстетичного выгляда на шестраве. Да. сделать. Была крабка, стала кома. Да. Наш кроль готов. Приятного аппетита. Смачного. Угу. З яблуком і цибулевим соусом. М'якоть кролика 150 грамів, яблуко 80 грамів, цибуля ріпчаста, 100 грамів, біле вино 150 грамів, олія рослинна 30 грамів, олія оливкова 50 грамів, кукурудзяний крохмаль 15 грамів, соус бальзамік 10 грамів. Друзі, сьогодні до відомої вам фрази пагливу франце. Я думаю, додалось ще у францу. А тут я вже не розумію. на жаль. Додалося ще дві до страви з Франції. Вони звідти родом. А, але ти мофі родом собі з України, але знає рецепти і приготування. Тепер їх знаєте і ви. Будь ласка, можете приготувати їх вдома, якщо ж немає бажання. А, возитися на кухні, приходьте до ресторану «Іват-Провінція» Тимофій напротязі цих двох тижнів приготує особисто для вас ці шикарні страви. Можете замовити до них також французького вина. Безусловно, того, вина, безусловно. П'ятьім якраз блюдом активно подойде, пожаліє на них... Ну і для цінителів – це пожале віляшки. Це була, друзі, кулінарна країна. Залишайтеся з нами і смачних вам днів. Ну, я знаю, что навчати и готовить вы будете не лише студенты, вы проводите не в мастер-классы. Где они пойдут? Да, планируется первый мастер-класс в нашем новом магазине по улице Ленина 61, Новый магазин Жар провинция, 13 числа с 15.00 до 19.00 будет мы проведем, несколько мастер-классов, а по каким блюдам это будет сюрприз. Там эти знаем? Да. Друзі, якщо ви хочете навчитися готувати, дізнатися секрети чи в кухаря ресторану «Іван-Провінція» Тимофія звертайтеся за вказаною адресою у вказану дату. Нагадаємо, коли це буде, Це буде 13 грудня в 15.00 по адресу Леніна 61, магазин «Іван-Провінція».